Привет, мои дорогие! С вами Оксана, и сегодня я вам расскажу о том, как я за сутки избавилась от застаревшего кашля. Кому это интересно, оставайтесь со мной. Тем, кто впервые попал на мой канал, присоединяйтесь, мои дорогие друзья. Конечно, большое спасибо хочу сказать той подписчице, которая написала мне о том, что вы давно кашляете, а как вы лечите кашель? И у меня тут вот что-то щелкнуло, что действительно я кашляю давно, и я не лечу абсолютно никак. Ну, пью какие-то там микстурки перед сном, и, в общем-то, никакого результата мне это не дало. Действительно, кашель мой на протяжении почти 2 месяцев. Начинался он с простого подкашливания в течение прогулки, скажем, я начала подкашливать, и с каждым днем участился мой вот этот вот кашель, я к нему на самом деле уже привыкла и перестала на это обращать внимание. И, конечно, лечением не занималась. И после вот прочтения этого комментария я решила все-таки вылечить кашель, как же так, я не обращаю на это внимания. И, о чудо, действительно чудо, я сама удивилась тому, что именно за сутки выбранные мной вот 4 способа, вот 4 показываю средства, которые практически убрали кашель. И все вот это, конечно, вы слышите сейчас глухой звук, потому что вся вот эта слизь, она поднялась в гортань. И кашля как такового нет, единственно остался вот такой остаточный эффект, как немножко огрубевший голос. Но я думаю, что я все-таки буду продолжать подобный стиль лечения и, конечно же, избавлюсь и от этого недуга. Итак, девчонки, перейдем к тем основным 4 средствам, которые я выбрала, прошарив в интернете, вспомнив что-то из своей молодости, чем я лечила своего ребенка, когда был кашель. И, в общем-то, эти способы сегодня я вам озвучу. Конечно, первый самый главный способ это горячее молоко, ложка масла, ложка меда, щепотка соды, и можно добавить 3 капли йода. Вот эту смесь я выпивала утром и вечером перед сном 2 раза в день. Еще раз повторю, кипятите стакан молока, добавляете ложку столовую хорошего домашнего масла, растворяете в горячем молоке, добавляете столовую ложку меда, вот именно в той последовательности, которую я говорю. Также все это размешиваете, добавляете щепотку соды и 3 капли йода. Все это хорошо перемешиваете и пьете в таком горячем, комфортном состоянии, чтобы горло все размягчилось, чтобы разогретая вся была гортань, чтобы все это перешло в теплом состоянии, расширились сосуды. В общем, классный способ. Но этого недостаточно, если вы хотите прям вот за сутки избавиться от кашля. Конечно же, нужно ударить тяжелой артиллерии по кашлю, и, конечно, тогда только будет результат. Следующее, что я делала ингаляции. Все вот это я делала в течение суток. Утром, вечером молоко с медом, 3 раза в день делала ингаляцию. Ингаляцию делала так: брала кастрюлю воды, доводила до кипения, добавляла 2 ложки соды и 2 ложки соли. Закрывала крышкой, чтобы все вот это устоялось. Когда вы будете соду добавлять в горячую, в кипящую воду, это все будет бурлить, подниматься. Это хороший признак. Закрывайте крышкой, садитесь, накрываетесь полотенцем и 10 минут так сидите. Я накрывала полотенцем и подставляла пару именно полностью лицо. Это, кстати, хороший такой паровой эффект для очистки кожи, 2 в 1 практически. Я также убирала именно вот эту заложенность носа и старалась дышать ртом. Или глубокий вдох носом, выдох через рот, или глубокий вдох ртом, выдох через нос. Вот это я делала на протяжении 10 минут. То есть 3 раза в день ингаляция сода-соль по 10 минут я делала. Следующий классный способ, тоже добавила я к этим процедурам, это вот такая вот микстурка, которую я сделала, и в течение дня я выпила 1 порцию. Сейчас я уже подготовила 2-ю порцию. Давайте я вам покажу, как я это все делала. И, дорогие друзья, вот так готовится это средство. Нам понадобится 2 лимона, натуральный мед и водка.
2 лимона берем, сок выжимаем. Лимоны, конечно, вымытые. Я это делаю вот так вот. Нам нужно из этих лимончиков выжать сок. Сок я выжимаю вот таким простым способом. Вилочкой все прокалываю. И вот этот способ очень хорошо дает такую выжимку. Очень хорошо отжимается сок. Можно немножко с мякотью, чтобы был. Так что, чтобы не пропала ни одна капля этого чудного лимонного сока. Так, берем вторую половинку. Делаем то же самое. Хорошо прокалываем. Средство это мне помогло в течение одного, даже, ну, скажем, в течение суток это средство поможет убрать кашель. Я начала прием, скажем, в вечернее время и продолжила в течение дня. Выжимаем сок. И вот столько лимонного сока. Много у нас получилось. Если вам нужна меньшая порция, то, конечно, делаем из одного лимона. Но я уже делала из одного лимона. Уже все использовала. Мне понадобилось еще этого средства. Решила кашель я добить окончательно. Убедилась в том, что способ этот работает. Он мне помогает. И будем продолжать лечение этим средством. Да, так как в состав этого средства входит и водка, многие тоже могут спросить, а как же использовать для детей? Все-таки в состав входит водка. Но обратите внимание на то, что в состав различных сиропчиков тоже входит водка. Я вот использовала вот такой сироп. Мне он не помогал, сколько бы я ни пила. Но после применения вот этого средства все-таки я сразу почувствовала облегчение. Да, и, конечно же, нам нужна будет баночка, куда это все мы будем дело сливать. Я предлагаю сначала в эту баночку налить мед. Нужно на одну порцию 2 десертных ложки. Соответственно, на 2 порции 4. Да, будем увеличивать дозу. И примерно 4 чайных ложки я меда в эту бутылочку наливаю. Я уже примерно знаю, сколько это будет. 4 ложечки. Это примерно вот такое количество. И сюда же добавляем лимонный сок. Очень важно соблюдать последовательность. Вот ту последовательность, которую я вам показываю, она и является самой правильной. Впоследствии вы поймете, почему именно я вот так делаю. Мед сразу убрала, чтобы воспользоваться вот так. И выливаем И вот посмотрите, что у нас получилось. Первым слоем у нас мед, вторым слоем у нас лимон. И что нужно сделать? Теперь вот такое же количество вот этого состава нам нужно наполнить и водкой. Соответственно, вот столько у нас лимонного сока с медом, соответственно, вот столько же мы должны долить водки. Так вот ставим метку, да, чтобы было ровно половина. Столько и вот столько. И доливаем водки сюда. Так, долили водки. И теперь посмотрите, что нужно сделать.
нужно, конечно, все это хорошо взбултыхать. У нас получилась такая даже трехфазная жидкость. Но на вкус это будет как ликерчик. Такой сироп, такая микстура получилась у нас. Очень приятная на вкус. С большим содержанием витамина С. Спирт для согревания, мед для смягчения. И вот это средство действительно работает, проверено на себе. И, в общем-то, рекомендую сделать. И четвертый способ, который я использовала, это компресс на ночь. То есть вот все вот эти ингредиенты, да, и рецепты вы использовали в течение дня, а на ночь обязательный компресс мед и водка. Я, значит, что делала? Протирала тщательно вот эту область грудной клетки. Желательно не заходить на область сердца, потому что это будет разогревать, это будет расширять сосуды. Сердцу это абсолютно не нужно. И выбирайте тот участок, да, который по вашим ощущениям именно вот забит, да, для того, чтобы именно над этим участком работать. Я вытирала, вернее, промыла хорошо шею, вытерла насухо салфеточкой, намазала медом, то есть это и медовая маска тоже получилась у меня ночная, да, намазала все это, смазала медом, взяла салфетку марлевую и эту салфетку промочила водкой, отжала хорошо и прилепила к вот этому участку, намазанному медом. Держится очень хорошо. Затем я покрыла это все пищевой пленочкой и утеплилась, одела жилет, застегнулась под горло и, в общем, в таком состоянии провела ночь. После того, как вы проснетесь утром, у вас сразу будет уже более легкое ощущение, и вы почувствуете, что если даже и остаточный какой-то кашель остался, то он совсем другой. Утром опять также выпиваем стакан молока с медом и смотрим по состоянию своего здоровья, как у вас кашель стал другим или исчез совсем. У меня вот сразу улучшилось состояние, девчонки, скажу. Для того, чтобы состояние вашего организма в помещении было комфортным, постарайтесь сделать так, чтобы воздух был влажным. Именно от нехватки влаги вот слизистая начинает прилипать к стенкам трахеи, и вот за счет этого появляется кашель. Кашель — это, понятное дело, ответная реакция нашего организма, который хочет выплюнуть вот эту ненужную слизь, прилипшую. Вот. Для того, чтобы ее разжижить, чтобы она стала более жидкой, нужно, конечно, больше пить воды, увлажнить помещение и, в общем-то, все вот эти вот процедуры проделать. Девчонки, я надеюсь, что вам понравилось видео. Если видео понравилось, пожалуйста, пальчики вверх ставьте. Те, кто использовал эти способы, возможно, какие-то другие у вас есть рецепты, в комментариях пишите, делитесь своими рецептами так, как делаю это я. Я делюсь с вами своими классными рецептами, которые работают для меня. Я надеюсь, что вам они тоже пригодятся. И на этом все, мои дорогие. Я надеюсь, что вы с пользой и удовольствием, как всегда, провели вместе со мной время. А с вами была Оксана. Всем всего хорошего. Пока-пока.